Это программа «Актуальное интервью», в студии Иван Лазаренко. Как в труднодоступных районах Якутии будет развиваться связь и доступ в интернет с использованием спутниковой связи? Что делается для удешевления стоимости услуг и какие новые технологии появляются? Об этом мы сегодня поговорим с гостем студии. Это генеральный директор Федерального государственного унитарного предприятия «Космическая связь» Юрий Прохоров. Юрий Валентинович, здравствуйте. Здравствуйте, Иван, спасибо. Первый, наверное, вопрос. Какова зона покрытия спутниковой связью труднодоступных районов Якутии в настоящий момент? И есть ли на сегодняшний день понимание и четкое видение стратегии развития спутниковой связи на территории нашей республики? Спасибо большое за вопрос. Развитие нашего предприятия подразумевает развитие спутникового сегмента. И, собственно, первый этап развития цифрового телерадиовещания Российской Федерации началось с создания космического аппарата, который называется «Экспресс АМ-5». И именно этот космический аппарат сегодня предоставляет возможность на всей территории республики предоставлять услуги высокоскоростного доступа к широкополосному интернету. Мы на протяжении уже последних 10 лет предоставляем услуги связи широкополосного доступа и организациям, и частным лицам. В южных регионах республики мы предоставляем услуги через этот аппарат с использованием КА-диапазона, на всей остальной территории в КА-диапазоне. И мы предполагаем в ближайшее время в рамках развития нашей орбитальной группировки произвести замену космического аппарата «Экспресс АМ-5» на новый космический аппарат, который тоже будет предоставлять услуги на территории Якутии. Это вот касается спутника АМ-5 на 140 градусе, насколько я помню. Сообщалось, что к 2022 году ваша компания запустит еще 5 спутников на геостационарную орбиту и 4 на высокоэллиптическую. И поможет это все обеспечить связь в арктических районах. Как продвигается работа в этом направлении и что это даст жителям Арктики? Спасибо большое. Программа развития орбитальной группировки подразумевает развитие как орбитальной группировки на геостационарных орбитах, так и развитие группировки на высокоэллиптических орбитах. Особенности географического расположения нашей страны таковы, что часть северных широт лучше покрывается не с геостационарной орбиты, а с высокоэллиптической. Это та традиционная орбита, с которой начиналось, собственно, развитие спутниковой связи в России. И аппараты на орбитах типа «Молния» обеспечивали связь еще в 60-х годах. И мы сегодня, вернувшись назад, на самом деле не сделав шаг назад, а на самом деле сделав шаг вперед, предполагаем развитие орбитальной группировки на этой высокоэллиптической орбите. Значит, создание группировки космического аппарата на высокоэллиптической орбите типа «Молния» предоставит возможности северным регионам территории, на самом деле, всей Российской Федерации получать не только широкополосный доступ к каналам телевизионного вещания, но и получать широкополосный доступ к интернету и ко всем тем телекоммуникационным услугам, которые сегодня существуют в мире. А будут ли как-то отличаться тарифы для жителей именно северной части от остальных тарифов? Что касается тарифной политики, мы здесь проводим последовательную работу по снижению, во-первых, тарифов, которые сегодня существуют по традиционным услугам связи. И мы всегда считали и считаем, что предоставление услуг телекоммуникационных в удаленных регионах – это задача инфраструктурная. И здесь тарифы не должны являться основными, скажем так, сдерживающими услугу связи. Поэтому на разных уровнях, разными механизмами в конечном итоге мы должны свестись к тому, что услуга связи должна быть доступна везде, и она при этом не должна быть дорогой. Если говорить о преимуществах спутниковой связи, которые предоставляет ваша компания, то в чем они и какие новые технологии появляются, какие вы используете? Если говорить про новые технологии, конечно же, спутниковая связь в значительной степени является консервативной средой распространения доставки контента, но новые методы кодирования, методы обработки информации, они предоставляют возможности более эффективного использования тех полос частот, которые предоставляются сегодня спутниковой связи. Если посмотреть на те технологии, которыми мы обладали 20 лет назад и сегодня в части распространения телевизионных каналов, то эффективность повысилась в 8-10 раз. И тот же контент, который доставлялся 20 лет назад в одной полосе, сегодня доставляется в суперкачестве и намного более эффективно, нежели это было некоторое время назад. Тенденции сохраняются, и я надеюсь, что в конечном итоге это удешевление услуги. Мы упомянули тот момент, что стоимость услуг спутниковой связи
достаточно высока, и это является одним из основных факторов сдерживания развития этой сети. Как все-таки можно удешевить стоимость таких услуг? Вот вы знаете, нельзя заявлять о том, что это высоко или это дешево. Высоко или дешево – это все, скажем так, относительно. Да? Значит, сравнивать нужно вещи соизмеримые. Если возникает вопрос о том, сколько стоит услуга связи в регионе, где нет никакой связи, то я считаю, что она должна предоставляться, еще раз, по доступной цене, по цене, которой услуга должна быть предоставлена. Дело не в цене. Вот я на этом поставлю точку. Но, на ваш взгляд, кто должен быть в первую очередь заинтересован в том, чтобы стоимость услуг снижалась, и какие долгосрочные программы на это направлены, чтобы доступ в отдаленных населенных пунктах... Я считаю, что стоимость и доступность услуг – это задача, которая должна решаться комплексно на всех уровнях государственной власти, от самого высокого уровня до местного. И в конечном итоге для абонента, для пользователя услуга должна быть доступна в любом месте, всегда 24 часа в сутки, 7 дней в неделю. Но если не секрет, то какие вопросы запланированы к обсуждению в рамках вашего визита в наш город, в нашу республику? В рамках нашего визита мы планируем обсудить вопросы расширения зон доступности услуг спутниковой связи. Те услуги, которые доступны сегодня широкополосной связи на юге Якутии, да, наверное, значит, мы предоставим к обсуждению вопросы развития сетей на севере республики. Мы сегодня обсуждаем вопросы предоставления услуг связи на судах, и речных, и морских, и смешанного плавания. Те отдаленные регионы, которые сегодня недоступны никоим образом, мы совместно с Ростелеком, я думаю, будем решать комплексно эту задачу. И у нас запланировано обсуждение в рамках этого визита. И с учетом особенностей нашей страны, с учетом особенностей обслуживания нашими спутниками, мы можем сегодня предоставлять услуги на всей территории республики в полном объеме. Поэтому мы стремимся к тому, чтобы это была услуга качественная, доступная и замечательная. Ну пусть это так и будет. Мне хотелось бы пожелать жителям республики, всем отдаленным регионам, чтобы они пользовались спутниковой связью, чтобы она предоставляла ту качественную услугу, которую мы можем предоставить. Юрий Валентинович, я благодарю вас за Спасибо. беседу. Спасибо, что ответили на наши вопросы. Желаю вам успехов в вашей работе. Спасибо. Спасибо. Спасибо взаимно. Это была программа «Актуальное интервью». О развитии спутниковой связи в Якутии мы говорили сегодня с гостем студии, генеральным директором в ГУП «Космическая связь» Юрием Прохоровым. До встречи в эфире.